Преблагословенная Владычице, Преснодева Богородице, Бога Слово паче всякого Слова на спасение наше родшее, и благодать Его преизобильно паче всех приявшая, море явшееся божественных дарований и чудес, присно текущая река, изливающая благодать всем с верою к Тебе прибегающим. Чудотворному Твоему образу припадающие, молимся Тебе, всещедрой Матери, человеколюбивого Владыки, удиви на нас пребогатой милости Твоя, и прошение наше, приносимое Тебе, скоро послушницы, ускори исполните все, еже на пользу во утешение и спасение каймужда устрояющие. Посети, преблагая рабы Твоя, благодатью Твоей, подашь недугующим цельбу и совершенное здравие, обуреваемым тишину, плененным свободу и различными образы страждущих утеши, избави всемилостивое Госпоже, вся град и страну от глада, язвы, труса, потопа, огня, меча и иные казни временные и вечные, матерним Твоим дерзновением отвращающий гнев Божий, и душевного расслабления, обуревания страстей и грехопадений свободи рабы Твоя, якуда непреткновенно во всяком благочестии, поживший всем веце, и в будущем вечных благ сподобимся, благодатью и человеколюбием Сына Твоего и Бога, Ему же подобает всякая слава, честь и поклонение, с обезначальным Его Отцем и Пресвятым Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь.